Я думаю, что Это... надо освобождать города, а потом показывать, как выглядят нет, освобожденные нет, города. Это... Вот посмотрите на Мариуполь, а потом посмотрите на ту украинскую дыру, в которой вы оказались. Это, Это плавно. гораздо более эффективный метод, чем Это... кому-то там сейчас, по прошествии 10 лет войны, рассказывать про любовь людям, которые нас ненавидят. А вы покажите, покажите освобожденные города. Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку саме за це ми вас і ненавидимо. Що ж стосується Маріуполя, то там ситуація не краща. Ви хочете хвастатися будинками, які будуєте в прямому сенсі на кістках українців. То покажіть, які ж вони насправді. Віті, эти чотири новостройки, трьохетажні. Пойдемте сейчас вместе со мной і посмотрим, як сдали вон ті два дома. Ладно. вот смотрите здесь теж. Трещины по стенам кошмарные, у кого меньше, у кого больше, по потолкам. В квартирах? Да. Сейчас ну, увидите. Серьезно? Серьезно. Первая проблема у нас с, с дверью. С все. Она не открывается как вообще. Не открывается? Как не открывается? Вот Дальше это она все. не идет, это все. Что-то вздулось. Ты вот слышишь? проблема всего дома. Какая? Двери. Ни двери не закрываются. Все, она не входит никуда, она не закрывается. Да, здесь прям она очень сильно... Конкретно сделано. Не так. Здесь тоже дальше дверь не открывается. Пол, То есть она... А, сдутый пол. То есть она... Наверное, пол. Она не идет. Ну так, чуть ну я понял. Сейчас покажем дальше в других квартирах трещины. Вы увидите. Трещины неимоверные, по всем потолкам. Обидно, что это новые квартиры, в которых никто Нет, не, не жил. В не ситуация, вот на времени. потолке она идет. Сейчас Видите? я посмотрю вот это. Но вот это уже... Да, да, да. И идет прям по всему периметру. Саме так вони дбають про нові регіони, але про це на роз тебе чомусь не розповідають? Бо ж насправді звільнені від устів землі занедбані, а їхні жителі тонуть у фекаліях. Бо все, що може гарантувати Путін, це життя в лайні і серед лайна. Яку біду, біду. біду? каналізація про... Та... Про... і у вас каналізація прорвалася. А, а чому таке? На три подъезда? Сантиметров, наверное, 20, точно, 15. Да вы чего? Это вообще, это, это кошмар какой-то. Освобожденный Мариуполь живет так, как не живет на Украине никто. Это лучшая и иллюстрация, и визуальное проявление нашей любви в отношении Украины и некогда украинского населения. А вот эти все слова, бла-бла-бла, как если бы мы уже этот этап прошли. Ольга... Но мое ощущение... То, что Мариуполь строится, то, что строится железная дорога, то, что строятся дороги, это супер. Но слова тоже нужны, и чувства, и эмоции. Ольга, вы как женщина должны это знать. Я про эмоции что-то знаю, но еще раз, просто даже не хотела бы переводить в шутливую плоскость наш разговор про войну. Ситуация так далеко зашла, нам так тяжело всей нашей стране, так много жертв, так много страданий, что нет совсем никакого желания говорить про любовь. Хочется делать дело, собраться, напрячься и победить. А про любовь если будет кому обращаться потом, мы, наверное, скажем. Но главное, нам самим сейчас победить. Мы сейчас уже за русский народ воюем, при всем уважении к Украине. И пока Скобеева своим языком воюет за русский народ, и коллеги по подлизыванию Путина раптово заявили про совсем инши цели спецоперации. Секунду, Борис Борисович, вот пусть вы вот сказали, стоп, вы пусть сказ... не стоп, секунду. стоп вы говорите. Что такое победа? Студии. Что такое победа? В двух словах. Победа очень Ширенского просто. В чем победа, Это избавление Если Украины можно, я от нацистского режима и гарантии безопасности, и безопасности для Российской Абсолютно Федерации. Правильно. Это и есть победа. А Вам закон, об этом который... говорят. Вы... Киева. Наша главная задача обеспечить сохранение России, создать условия для ее развития поступательного, для ее укрепления. Нам, нам нужно только одно – безопасность Российской Федерации. Нами ніхто не дає і не гарантує до сих пор, і не збираються це делать. О гарантії бізопасності як цікаво. Насправді мова про безпеку Росії пішла ще з того часу, коли на Ерефію вперше почали залітати невідомі добрі безпілотники. Тепер це явище системне. А пропагандистам чомусь не подобається, як воно горить.